Так, ну что, снимаю я запуск камина. И на лампе GU81M. Так, сейчас будем снимать, какую я систему запуска сделал. То есть, включаем сначала один автомат на холостой блок питания. Пришлось поставить вентилятор, потому что радиатор огненный становится. Вот, смотрите, данные. 12 вольт 25 ампер. Надо побольше брать блок питания, чтобы легче было запускаться. Запускаю блок питания. Блок питания запустился. Включаем одну лампу. Смотрите, просадка какая идет. Одну лампу запустил. Прогревается. Запускаем вторую лампу. Вторую лампу запустил. То есть сейчас будет нагреваться. Пробовал пирометром на данный момент, вот на данный момент лампы будут нагреваться. Вот смотрите сейчас. Взял я пирометр и смотрите, только что включил. Смотрим, как нагревается лампа. Вот эта лампа стояла, бэушная. Вот на сетку прям попадаю, 3.30. Эта лампа новая, почти что. Тридцать два и девять, 33 и 9, 32 и 8. Видите разница? Значит, на этой лампе, как говорили, больше вещества, тория. И она нагревается шустрее. И вот эта лампа будет больше, чем вот эта лампа. Температура. Продолжаем тест. 36 градусов. 37 градусов. Тридцать четыре, 37, 37, 36, 37, 37. 44, 41 градус. 40. Прошло 3 минуты после начала записи. 4 минуты прошло. 38 градусов. 40 градусов. 44 градуса. 47 градусов. 48 градусов. 46 градусов. 47. 48,8. 49. 50. 51 градус. Прошло 4 минуты, 46 секунд. Нормальный прогрев где-то 10 минут она должна прогреться. Пока прошло 4 минуты. 5 минут прошло.
Наблюдаем 5 минут. 51 градус. 55 градусов. 56. Видите разницу показаний? Одна лампа новее, другая старая. 57. 56. 60 градусов, 61 градус. 63. 65 градусов. Ждем еще. Блок питания. 31 градус, радиаторы 32, 34 градуса. Диодный мост. Диодный мост. 32 градуса. Шесть минут. 74 градуса. 73, 72 градуса. Ждем еще. Ух, пошли. Семьдесят градусов. 71. 75 градусов. Прошло 7 минут. Разогрев ламп до 70 градусов. Да, пашет уже прям хорошо. Можно вентилятор ставить будет. Обдувать. Ну, так зеркальный внутри системный блок раньше был. И мне кажется, там по корпусу не идет, а сюда вот в эту сторону пашет. Можно немножко вентилятор поставить, он будет. Проверяем. 7 минут прошло. 80. 82 градуса. 97 градусов. 92 градуса. Под сотню уже идет. За 7 минут 100 градусов почти набираем. Ждем. $82 градуса, 87 градусов. 97 градусов. 100. 103 градуса. Вот пошел. Это еще не разогрелось. Ну, это постарее лампа. Вот это постарее, вот это поновее. Так, вот здесь вот смотрите. 99 градусов. Здесь 104. Вот вам и торий. 8 минут прошло. Сейчас попробуем на 9 минутах. Я так думаю, что градусов до 150 они будут накаливаться. Не меньше. Ну, прямо вот здесь пашет, чувствуется, прямо в эту сторону. Пашет прямо уже. К лампам я даже не притрагиваюсь, потому что там температура очень большая. 101 градус. 103. 112 градусов. То есть уже прошло 9 минут 20 секунд, они еще разогреваются. Значит, не 10 минут, а больше они разогреваются. Я так думаю, что минут, наверное, 15, наверное. Потому что я вчера пробовал до 150 градусов свободно, но это еще где-то наверное, с полчаса они работали. Так, ну что, 108 градусов. Температура повышается, 107. Так, сколько? 114 градусов уже.
Вот там вот сеточка стоит, сеточка. Вот она, по всей видимости, работает. 109 градусов. Видите, лампа? Вещества больше на этой. Это меньше выработка, это больше выработка. И поэтому вся кутавасия. Ну давайте больше не буду ждать, а то у меня на телефоне памяти не хватит. Ну 110 и 124. Все работает. То есть смысла дальше держать нету, потому что температура еще будет повышаться. Вот. Я вчера пробовал до 150, свободно догонял. Может больше. Вот сейчас полчаса поработает, я еще померяю. Ну, температура хорошая. Притрагиваться нельзя. Пашут. Ну все.